Что подарить? Почти каждый задает себе этот вопрос накануне важных событий. Ваш подарок должен быть приятным и неожиданным сюрпризом для тех, кого вы любите, уважаете и цените. Одним из таких подарков является биокамин. Это источник тепла и уюта, который, несомненно, оправдает все ваши ожидания при выборе подарка. Биокамин – это ценный и статусный подарок, который подчеркнет ваши теплые отношения к тому человеку, для которого вы его выберете, а также украсит интерьер и обогреет в холодную погоду, даст ощущение домашнего уюта и тепла. Биокамин – это необычное сочетание теплых чувств и функциональности. Работает на экологически чистом топливе, без дыма и копоти. Данная модель имеет закрытый топливный блок, что в свою очередь снижает расход топлива при горении, так как горят пары, а не само топливо. На мраморной поверхности подставки биокамина вы можете разместить любое изображение или пожелание тому, кого вы хотите удивить и порадовать. Настольный биокамин абсолютно безопасен. При случайном опрокидывании топливо из камина не выливается из-за его конструкции. В день рождения или на юбилей сотруднику или шефу, родным или близким, теперь вам не нужно ломать голову, что и кому подарить. Каждый обладатель биокамина будет помнить о вас и вашей заботе, ощущая тепло огня и радость воспоминаний.